Всем привет, меня зовут Катя, и в этом ролике мы поговорим с вами о чудо-технике для волос, о фен-щетке, о том, зачем она нужна и на что обратить внимание при выборе, чтобы не разочароваться в покупке и не остаться без волос. А чудо она по той причине, что благодаря ей можно забыть о тех мучениях, хотя, возможно, для кого-то это вовсе не мучение, когда стоишь у зеркала, в одной руке держишь фен, в другой щетку и пытаешься повторить манипуляции, которые увидела в роликах на YouTube или в салоне красоты. Сама конструкция не сильно отличается от конструкции обычного фена. Есть ручка с нагревателем и вентилятором, и насадка или насадки в зависимости от того, какую модель вы выбрали. Прежде всего, при выборе обращаем внимание на мощность. В таких приборах она меньше, чем у обычных фенов. 1200 Вт – потолок. А вот в ситуации с обычными фенами на прибор с такой мощностью посмотришь только, если выбираешь дорожный фен. Для обычного, да даже для компактного этого маловато, но вернемся к нашим фен-щеткам. Есть правило, что для коротких волос, а также тонких и ослабленных подходит фен мощностью 400 Вт. Для волос средней длины 500-800, а для густых и длинных от 900 Вт. Но есть один момент. Чем больше мощность, тем быстрее вы высушите волосы. Поэтому мы бы не рекомендовали смотреть на приборы мощностью менее 800 Вт, даже если у вас каре. И советуем сначала немного подсушить волосы естественным путем и уж только потом приступать к укладке. Второй критерий – диаметр, покрытие и материал щетинок. Начнем с диаметра. Он может быть от 1,5 до 9 см. И чем больше диаметр, тем больше будет локон и меньше вероятность, что волосы запутаются. Оптимальный диаметр 3-3,5 см, но мастера парикмахерского искусства советуют использовать брашинг диаметром от 1,5 до 3 см, если нужно подкрутить кончики или уложить челку. От 3,5 до 6, если волосы средней длины, 6,5-9 см, если густые и длинные. Покрытие может быть алюминиевым, керамическим или пластиковым. Алюминиевое покрытие, конечно, хороший вариант, так как греется быстро, но даже одной укладки достаточно, чтобы испортить волосы. Поэтому смотрим на титановое или турмалиновое покрытие. Первое греется равномерно, а второе, вдобавок к сказанному, еще и убирает пушистость волос и не пересушивает их. Керамическое медленно, но равномерно греется, сохраняет влагу и убирает наэлектризованность. А вот пластиковое лучше оставить там, где они лежали, ибо если будете пользоваться прибором с таким покрытием на высокой мощности, есть вероятность того, что он оплавится. Что касается щетинок, они могут быть нейлоновыми, смешанными и натуральными. Нейлоновая хороша, когда нужен прикорневой объем, натуральная для блеска и вытягивания волос, а вот смешанная подходит для всех задач. Главное не использовать щетку с маленькими и частыми щетинками, если волосы густые. Такие щетинки идеальны для пышной укладки, но на коротких волосах. Чтобы выпрямить волосы, нужны редкие и удлиненные зубчики. А можно еще подыскать модель, у которой при нажатии кнопки щетинки втягиваются внутрь и отпускают прядь из своих объятий. Третье, собственно, те самые насадки, о которых мы только что говорили. Минимум, который могут предложить производители, 2 насадки, максимум 8. У нас максимальное количество насадок у фена Roventa, поэтому на его примере и покажем, какие могут быть насадки. Тут у нас обычная круглая насадка. Важно, чтобы она была вращающейся, так и волосы быстрее высохнут и сможете накручивать пряди в разные стороны, если насадка может вращаться в 2 стороны. Далее щетка для выравнивания, круглая насадка с убирающимися зубчиками, плоская щетка для брашинга и концентратор на случай, когда просто нужно высушить волосы. Обязательно проверьте крепость фиксации насадок при получении товара или в магазине. Если она не очень, значит и прибор не очень. Четвертый критерий – режимы сушки. Как правило, их 3. Холодный обдув для фиксации укладки, теплый и горячий для моделирования. Выбирая теплый обдув, щетка вращается медленно, а при горячем – быстро. Как и с любой другой техникой, тут есть свои особенности, на которые стоит обратить внимание. К примеру, ионизация. Она нужна для того, чтобы не ходить одуваном после укладки. Прорезиненные ручки на корпусе, чтобы не выскользнул. Кстати, сюда же отнесем и вес прибора. Важно, чтобы фен не был сильно увесистым, иначе в процессе укладки может устать рука. Длина провода должна быть не меньше 1,5 метра, и он должен вращаться на 360 градусов. Не лишним будет крючок для подвешивания и не нагревающийся наконечник. Можно было бы еще выделить тихую работу, но это все-таки фен. И если беспроводным такое устройство быть может, то бесшумным пока нет. Не забывайте чистить прибор пару раз в неделю, если пользуетесь им часто и хотите, чтобы он работал долго. Не забывайте о термозащите и средствах для волос, чтобы они были не только красивыми, но и здоровыми. Всем пока!